Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог. Второй прогноз. Что ждет до конца января? События и неожиданности. Давайте узнаем, что случится, что произойдет до конца января. И, возможно, будет неожиданно для вас. К чему приготовиться, к чему все идет. Вот давайте с вами узнаем. И на нашем канале в основном мы делаем расклады на декаду. Но не все входит во временные рамки декадные. Появляются какие-то нюансы, тонкости, нас что-то переключает на другой манер или вообще в другую сторону. Вот давайте мы рассмотрим, может быть, те вопросы, которые не вошли в прежние видео. Так что же там будет? Что случится? Что произойдет до конца января? Более того, первая карта у нас будет называться «А что вас удивит?» или «Кто вас удивит?». Так вот, с кем или с чем будут связаны неожиданности, удивления, может быть, кто или что появится неожиданно? И к чему это все идет? Или к чему приготовиться? Вот давайте тоже узнаем. Как изменится ваша жизнь? Возможно, это какие-то события, обстоятельства, которые повлияют на вас и заставят вас что-то пересмотреть. Как вот свои методы, отношения, может быть, к чему-либо, к кому-либо. И что будет продолжаться на февраль. Заглянем в будущее. И карта совет. Итак, давайте узнаем, что нам первая карта говорит. Король мечей. Возможно, это люди, которые обладают какой-то властью. Может быть, для кого-то из вас конкретный человек удивит, который рожден под знаком зодиака стихии воздуха, близнецы, весы, водолей. Или этот человек там имеет асцендент. Конечно, тут можно по-разному эту карту перекладывать. Разные есть трактовки по дням рождения. Тогда это тоже некоторые даты, вот там конкретные даты, но мы уже сейчас на этом не останавливаемся. То есть, конечно, это может быть и просто человек, который в таких холодных энергиях, или какая-то холодность от человека, может быть, идет, который сейчас, может быть, это даже личная жизнь, но он по какой-то причине очень иррационален именно теперь. Хотя для кого-то это могут быть руководители на работе. Иногда по этой карте идут узкие специалисты и буквально люди, работающие с металлом. Да, у кого-то банально на кону ремонт, нужно что-то переделать, и вам нужно, вы вынуждены вызывать узкого специалиста. У кого-то врачи, пройти обследование. Нам карта не говорит, что вы болеете. Ну, может быть, какая-то к стоматологу, например, да? Ну вот, надобность такая сложилась, что нужно обратиться. Но это может быть официальное лицо, юристы, адвокаты, когда вам нужна именно консультация или какую-то помощь получить, или понимать, как работает в отношении вас закон. Где-то вы и сами можете удивиться, кстати, тому, что вы сами в таких энергиях тоже будете. Кто-то ищет работу, и это как задача номер один. Нужно этот вопрос решить, и пока не решу, не успокоюсь. Но тем не менее, что вас удивит? Ну, у кого-то напрямую личная история, вот как я сказала, да. Может быть, человек такой, ну, вот сейчас он как немножко отстраняется, не уделяет, может быть, вам, ну, как вы представляли, какого-то внимания или вот этот рационализм, какая-то тема, может быть, у человека сейчас как злободневная, ему нужно решить. И для вас кажется, что это, ну, вот отчуждение какое-то. Тем не менее, аркан влюбленный, мои дорогие, нет. Бывает и так, что сложные периоды у наших близких, и даже те, кого мы любим. И не каждый человек, несмотря на то, что нам кажется, мы его знаем очень хорошо, но не хочет, может быть, посвящать в какие-то дела, вопросы, или пусть, например, даже в личной жизни, да, у кого-то из супругов на работе сложная ситуация. И что толку говорить, правда, что нести домой вот эту весть? А ходишь, сам обдумываешь, потому что решать-то придется самому, более того, еще и договариваться. Может быть, для кого-то из вас и в личной жизни – именно какие-то договоренности, хотя я не исключаю, у кого-то тоже и в суде, все-таки мы все разные. И тогда по аркану влюбленные, к примеру, мы можем решить какой-то вопрос даже в суде, медиаторство, именно договориться. От того, как ты договоришься, тут самим вам потребуется какая-то рациональность. Кто-то приступает, может быть, к работе, да, и вас тоже некоторые детали удивляют просто, но они и есть как данность.
Вот тут удивляет еще помимо того, что человек, но может кого-то удивить, что вот как-то обстоятельства открылись, сложились именно таким образом, и я это изменить не могу. Старший аркан всегда говорит, что изменить ты это не можешь. Но выводы, договориться, вот это в твоих силах. Держите марку. Туз мечей. Тут какой-то и вывод, тут и какая-то как известие, новость. Может быть, и по части работы, может быть, по части составления каких-то важных документов или бумаг. Тут у вас одновременно что-то проясняется, и вас может удивить, что то, что вы представляли прежде, по факту оно несколько отличается от ваших представлений. Вот к этому тоже будьте готовы. И, опять же, договариваться, взаимодействовать придется в том ключе, в котором есть реальность, а не так, как мы это себе представляли. Но для вас это выход из лабиринта. Вот вы какой-то лабиринт можете закончить или решить сложный вопрос, может быть, оформить какой-то важный документ. И да, договариваться придется или быть правильно понятым. Но ясность, она, безусловно, наступает. Может быть, и не на 100%, вот именно так, как вы представляли. Но это и нам ни одна карта не говорит, что что-то не будет продолжено. Скорее, будет продолжаться, но в несколько другом амплуа, в другом ключе, в каком-то другом, ну, как знаменателе, понимаете? Что-то и вам, возможно, придется переделать, перестроить или изменить отношение к кому-то. Кто или что появится неожиданно по этой карте, это мы ждем, что кто-то нам придет либо на помощь, нас утешит, нас успокоит, или что-то, ну вот как бы внешних событиях изменится, а тем не менее нам говорят: сними повязку с глаз. Ведь это карта искаженного восприятия. Наверное, все то, что я долго говорила. Кто или что появится неожиданно. Вы себе можете существенно помешать, если надолго застрянете, вот как по этой карте, обратите внимание. Ничего ж не угрожает. И этот забор — это только вымышленный забор. Девушка не видит, что в принципе это ей так кажется, потому что глаза завязаны, она смотрит вглубь себя. Какая-то ненужная философия вам точно может помешать, а по факту у вас как благополучие. Какая-то возможность решить сложную тему или сложный вопрос, получить деньги, может быть, да, или заработать деньги у кого-то по части работы. Может быть, и нужно быть гибче. Где-то рассматривать те варианты, которые в реальной жизни, ну, они присутствуют, или то, что вам предлагают. Посмотрите, радость. У кого-то это может быть как известие от ваших детей, может быть, и взрослых детей. По пажам идут или вестники, как новости, или дети, но точно так же с учетом вот этих карт. У кого-то проиграется, как в личной жизни был конфликт, а теперь вы сумеете какой-то важный разговор, диалог построить, так чтобы и вас правильно поняли, услышали, но и вы тогда оппонента, скажем так, близкого человека тоже можете услышать и понять. Здесь нельзя ни в коем случае вам закрываться. В какую-то глухую несознанку уходить нет, мои дорогие козероги. Вы сами себе как кислород перекрываете, вот ей-богу. Тут нужно именно, если создалась любого рода проблема, поверьте, диалог решает все. И неважно, какие вы выводы сделаете, за, против, плюс, минус, но самое главное ясность. У вас наступает, и какой-то лабиринт заканчивается. Очень добрая карта, которая вот именно о стабилизации, когда мы, ну, собой остаемся довольны. Конечно, я часто говорю, девятка кубков — карта эгоиста. То есть если мы застряли вот в этом импровизированном заборе, мы так представляем, и по-другому мы или так будет, или никак не будет. Ну вот, ну, наверное, вывод будет очевиден. Вот к чему все идет. Туз кубков, к радости, к счастью. Тем, что вы остаетесь чем-то довольны, не упустите какую-то возможность. И неважно, у кого-то на работе, у кого-то, может быть, даже вопросы, которые в суде, или это вопросы, когда вам нужно решить по дому, сделать ремонт, обратиться к врачу, подготовить какой-то документ или исправить какой-то документ, переписать, пересчитать, ну, абсолютно неважно. Или это касается даже личной жизни взрослых детей. Вот результат вас обрадует, поэтому замыкаться не следует. Как изменится ваша жизнь, а больше вариантов будет.
И здесь тоже, знаете, вот, видимо, в этих энергиях нужно продолжать находиться, потому что иногда это карта иллюзий. Где-то 2 карты, которые нам говорят, если здесь больше со знаком минус, мы себе уже каких-то жахов, ужасов нарисовали, то и противоположная карта будет говорить о том, что тоже где-то сними, но не повязку с глаз, а розовые очки, потому что обстоятельства, они как-то обстоят совершенно по-другому. Иногда вот эти иллюзии нас как прокрастинировать заставляют. Мы не двигаемся, мы не пытаемся решить какую-то историю. Но, может быть, это и возможности иногда по этой карте, это много вариантов, а выбрать нужно один. Вот, может быть, это как изменится ваша жизнь. Вы решаете какой-то ряд вопросов, рассматриваете альтернативные варианты, и перед вами планы прямо раскрываются, как изменится ваша жизнь. Но договариваться нам снова, говорят, придется. Не будет все время, понимаете, как-то ровно, гладко. Всегда пятерка мечей– это карта конфликта или пирова победа. Мы как будто стоим на выборе. Либо мы будем кому-то что-то доказывать, говорить, да, вот так вот правильно, так неправильно. И все равно в итоге каждый расходится в разные стороны, в свою какую-то сторону ушел, и наступает какое-то глухое молчание, непонимание, может быть, грозовое молчание. Вот как, грозовое молчание, так и словно мы от всех отгораживаемся. Вот такого не должно быть, не упустите времени. Что изменится в вашей жизни? Ну, нам снова говорят о мире, о примирении, о взаимопонимании. Итоговая карта. Вот тут действительно не только лабиринт, не только можно решить финансовый вопрос. Вопрос в плане личной жизни, в плане работы. Для вас доброе время до конца января, но себя-то тоже приходится корректировать. Да, сепарация только иллюзия, говорит карта влюбленная. И карта мир говорит о том, что да вот как эта девушка, да, посылает вот эту шляпу, как будто кинула свою, колода ведьмочек. Вот ей сейчас просто хорошо. Вот для вас как изменится ваша жизнь. Либо вы меняетесь где-то, может быть, пересматриваете свои внутренние принципы, постулаты, исходя из того, а что же есть в реальной жизни. И тогда у вас сразу много чего получается. Тогда вы более чем остаетесь довольны. Мир, покой, радость. Что будет продолжаться на февраль? А вот тогда, наверное, жизнь пойдет с правильной ноги. Восьмерка Пентаклей– одна из лучших карт в колоде на деньги, на работу. Но если мы говорим даже про отношения, согласитесь, над отношениями тоже нам нужно работать. Никуда мы не денемся. И я думаю, те люди, кто пары, семейные пары, точно со мной согласятся, потому что это не бабочки уже в животе, это труд, причем каждодневный. И, видимо, карта говорит, что вот все то, что ты сейчас достигнешь, ты это продолжай, потому что тебе это принесет стабильность, безопасность. Это тебя, даже если по работе, тогда мы ведь эта карта, когда мы в некотором роде тоже уже профессионалы, да. Вы что-то знаете или имеете какую-то категорию, или пусть даже кто-то скажет: "Да я недавно тут только учебу закончил", но все равно эта карта говорит о том, что опыт у вас уже жизненный тоже есть. Вот вам есть, одним словом, от чего оттолкнуться и что продолжать, развивать самые свои лучшие качества. Или вы сможете осуществить какой-то проект. Да, по этой карте работы будет много, она всегда так говорит. Но тогда и статус повышается, и возможности финансовые другие. Но для кого-то и карьеру построить, что будет продолжаться на февраль. Вы себе точно скажете спасибо. Ведь и правда кто-то возьмет да поменяет работу, может быть, да, или найдет эту работу. Но вот от того, как вы договоритесь, от того, как вы сумеете стабилизировать, мои дорогие козероги, какую-то ситуацию до конца января, насколько вы не будете, может быть, даже, да, на какие-то провокации, какие-то конфликты, если вам даже в диалоге кто-то бросает такую перчатку, да, дуэли этой словесной, не поднимайте, потому что вы себе определенно в феврале скажете спасибо. Именно потому, что вы в январе как бы загодя с чем-то определились. Во-первых, для вас будет меньше какой-то турбулентности, может быть, даже вы чему-то удивитесь, да, или будет меняться какая-то структура, словно, ну, как внутренняя политика организации или организации вашей собственной жизни. Может быть, и внешние какие-то события тоже произойдут.
но вы себя благодарите, что вы как успели запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда, что будет продолжено на февраль. Потому что вот вокруг вас, смотрите, всегда карта башня. Это, во-первых, старший аркан, и мы всегда говорим, то это то, что извне. Это то, что с кем-то. Но каким-то образом мы это слышим, может быть, нам приходится в этом участвовать или принять во внимание, да, но это все равно ситуации внешней. Вот тут, правда, я сказала, что что-то будет меняться, ведь это структура, порядок. Вот будет меняться порядок. Может быть, какой-то уклад вообще внешний. Или это будет связано еще с какими-то событиями, которые тоже не вы инициировали, а хочешь не хочешь, это принимать к сведению приходится. И вот кому-то может быть не очень хорошо, а вы-то себя благодарите, что у вас стабильно. Есть, конечно, и такой момент, когда на февраль вы как будто выбор имеете, да? Или сейчас выхожу вот из этих грустных мыслей, или от своих каких-то предубеждений тут вот, да, или из грозового молчания. Но тогда в феврале вы себе говорите спасибо, потому что какая-то внешняя ситуация, я не могу сказать, очень радостная. Вот в феврале такое может быть. Это не ваше, нет, у вас позиции прочные. Но вы, может быть, именно поэтому себе говорите спасибо, потому что вокруг вас происходят изменения, и для кого-то это очень сложно, что будет продолжаться. А вот вы как раз себя, словно я говорила, да, как запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда, или, можно сказать, и по-другому, по-другому, подушку безопасности себе создать. По девятке жезлов мы понимаем, что мы сделали все, что могли. Что-то будет продолжено в феврале, и вы можете себе тогда сказать, насколько я правильно сориентировалась или сориентировался в январе. По этой карте мы собой не рискуем. Поэтому вы будете вот в этой восьмерке пентаклей, когда, это, знаете, профессионал, который вот у него все размерено, умеренно. Ну, даже если внешние события заставляют что-то корректировать, но сам базис, он не меняется. Это и есть подушка безопасности. И вам сохранять что-то будет намного легче. А может быть и те выводы, когда вы скажете: я сделал все, что мог. Вы тоже какие-то детали, вопросы, вы как за ненадобностью оставите. И будете, как первые шаги, делать в будущее. Может быть, где-то и сложновато, много работы, я сказала, да? Тогда будьте готовы. Может быть, и люди разные. Может быть, и даже как новый коллектив, и непонятно там вообще, что от них ждать, да? Один говорит или хочет казаться лояльным, другой какой-то, может быть, типа бунтарь без причины, может быть и так, да. Но вот нейтралитет, вот тут вот нейтралитет тоже по этой карте, потому что это всегда тот человек, который просто, он занят своей работой. Карта совет. Верно, работа в команде, раскрытие собственных талантов. Но это еще и перспективы всегда. Любая карта тройка, это всегда будущего карта. И значит, по этой карте какие-то идеи вы можете воплотить в жизнь. Где-то карта говорит, тебе придется, козерог, и дальше, вот где-то быть в диалоге постоянном, не без этого. Какая-то команда, может быть, как коллектив, или это, знаете, рост вашей популярности отчасти в команде. Потому что, может быть, несмотря на то, что в этой команде люди разные, с разными эмоциями, а вы люди очень сильные, но самое главное, вы дисциплинированные. Вы имеете а, уникальную выдержку, и за это вас тоже могут уважать. Но, наверное, когда все с ума сходят или когда какой-то раздрай даже вокруг происходит, всегда в первую очередь уважают тех людей, которые может где-то здравый рассудок сохранять и не поддаться каким-то эмоциям, а просто вот продолжать какую-то работу. Поэтому от вашего выбора в январе или каких-то выводов будет зависеть и февраль, и какая-то последующая траектория вашей жизни, когда вы действительно себе как тропинку протаптываете в будущее. Ведь это начальная карта, и поэтому ну, как задатки, предпосылки, какие-то важные выводы и решения. Они происходят в январе. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые козероги. А я благодарю вас за ваши искренние добрые комментарии.
за то, что вы смотрите мои видео. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте мои публикации, и все ссылки я оставлю в описании под видео. А я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.